Что еще мы Трофимова вспомнили? Я хотел бы вот все-таки посоветовать вам, кто еще тоже не листал, не трогал, вот этот альбом, он интересный, тоже в желтой суперобложке. Ну, обычно вот в таком виде его можно видеть на полках многих библиотек. Это тоже издание было многотиражное, 1960 года, авторы Крюкова и Никитин. Никитин – мужчина, Крюкова Татьяна Александровна – музейный специалист. Они оба работали в Музее этнографии народов СССР. Этот музей сейчас, он существует, он называется Российский этнографический музей в Санкт-Петербурге. Занимается исследованием культуры народов, именно проживающих на территории СССР, ну, сейчас уже в России. Там великолепные коллекции чувашской культуры. И Татьяна Александровна Крюкова вместе с мужем приезжали сюда не раз до войны еще. Никитин скончался в годы блокады. Вот. И потом Татьяна Александровна довела эту книгу до издания. Наше правительство помогало, и в Чебоксарах был напечатан был такой альбом. Книга 60-го года, уровень, конечно, великолепный этого издания. Но она сделана на двух языках, в таком парадном формате, с массой черно-белых и цветных иллюстраций. Наверняка были проблемы, споры и какие-то недовольства. Ну, как бы ни было, эта книга получилась, конечно, очень ценной. Это такой, как бы по тем временам, это Библия чувашского народного искусства. Ну, здесь в названии мы видим слово «изобразительное искусство». На самом деле, конечно, можно было просто назвать «чувашское народное искусство». Достаточно было бы. Ну, слово «изобразительное» ввели, видимо, по тем взглядам научным, которые преобладали в то время. Эта книга вдохновляла многих художников, допустим, Анатолия Ивановича Митова на создание произведений, многих ученых, исследователей. То есть это в основе многого того, что сейчас развивается в наши дни тоже. То есть это самый ценный источник, я считаю. Давайте мы сейчас еще посмотрим вещи, которые я принес, ну, чтобы они не лежали, просто так, если у вас будет возможность, потом посмотрите их, поосторожнее так можно руками. Это подлинные вещи. Вот самые древние я принес вещи, чтобы сравнили их с тем, что сейчас выполняется, да, и как вы сами работаете. Вот. Это характер произведений, вид произведения совсем другой, нежели вот сейчас это можно встретить. Характер орнамента, орнаментальной композиции, оформление самой вещи, как оформляется с помощью нашивок, с помощью бахромы, ленточек каких-то и бисера. Но вот это вещи 18 века. Это в данном случае мы видим подвеска, поясная подвеска. Здесь наверху сделан даже рубчик для того, чтобы протянуть шнур. Подвески эти носились либо по двум сторонам, от женской фигуры по двум сторонам, по бокам. Это, в таком случае они назывались яргач. Либо закрывали тыльную часть женщины, на попу они вешались. Это называется уже сара. Хотя вещи могли быть идентичны, одинаковые. Ну, здесь внизу утрачена бахрома. Она могла быть до 10-15 сантиметров даже длиной. И в целом все это свешивалось от пояса прямо к подолу, до уровня подола доходило. Ну, такие вещи можно увидеть на гравюрах с изображением чувашей XVIII века. Вот. И чтобы вы представляли, как это сделано, вот я вам принес ее. Ну, можно тут обратить внимание на цвет вышивки и на материал. В основном узоры заполнены красным шелком. Домотканный шелк, он продавался пучками, его отделяли, даже иногда не скручивали в нитки, иногда пряли, тонкие очень нити окрашивали их в красный цвет,
растительными материалами, природными. Это корни подмаринника, либо покупной был окраситель сандал, красный сандал. И вот такой сдержанный, очень такой, ну, такой очень, как бы сказать, сложный, но и в то же время не повторяющийся ни на какой, на разных вещах цвет мы видим в основном на всех изделиях 18-19 даже века. Это природные красители. Колорит можно сразу увидеть, определить. Вот. Преобладающий цвет, я уже сказал, такой кирпично-красный, сдержанный красный, можно сказать. Иногда это розовый, палевый цвет. Видимо, то ли от стирки менялся цвет, то ли от времени. В общем, такие изменения есть. Но, как правило, цвет все-таки очень ярко остается на большинстве вещей. Кроме того, мы видим и черный цвет. В качестве окантовки всех узоров абсолютно использовался черный цвет. Но это тоже условное название. На самом деле этот цвет мог быть либо темно-синим, цвета кубовой краски. Есть такое понятие, темно-синий цвет. Ну, окрашивали сандалом, покупным красителем, который добывали из брусков, привезенных из Индии. Черный цвет. Либо это мог быть природный темно-коричневый цвет. Ну, то есть брали овечью шерсть, пряли, и вот этой шерстью обрисовывали контуры будущего узора. Это тоже считалось черным. Ну, в данном случае я тоже вижу здесь вот коричневый цвет обводки вот этого контура. То есть тут не обязательно именно черный цвет как таковой. И кроме того, в небольших количествах используется здесь для заполнения элементов узора зеленый, желтый, соломенно-желтый такой, не яркий, не тот, который на наших флагах развивается, а тот, который, ну, как бы сливается почти с полями, с урожаем, вот такой вот желтый цвет. И синий цвет очень редко используется, но он тут тоже есть, такой довольно плотный синий цвет. Иногда это бывает голубой, яркие такие вспышки голубого цвета, очень мало используется его. То есть все как бы только подпевает вот этому красному узорному полю, красным узорным элементам. Поддерживает, но не перебивает. Здесь гармонии красного все-таки, а не насчет перемешения всех цветов радуги. То же самое мы видим, например, в изделиях наших братьев-марийцев. Вот я вам покажу марийскую вещь, и вы тоже поймете единство и, наверное, разницу тоже увидите. Очень интересно это посмотреть. Прежде всего, характер орнаментального поля тоже здесь сразу видно. У марийцев, луговых, они живут в лесах, да, где-то в мрачных таких лесных там пространствах прячутся. У них более сдержанная, плотная и такая массивная, я сказал бы, вышивка. Практически все белое поле холста закрыто орнаментом. Все зашивается. Ну, естественно, орнаментальные поля остаются где-то в середине самого изделия, а так вышивка, она очень плотная, практически без просвета. Это как будто бы человек стоит посреди леса и смотрит, там просветы неба едва-едва видны. Вот примерно такое ощущение у меня создается. Смысл может быть не в этом, но характер, покрытие поля, он разный. У чувашей все-таки остается прозрачность. А орнамент как часть единого поля цветового, где на равных и фон белый, и красный орнамент самой вышивки, самих вышитых элементов. Вот, то есть такая гармония соотношений белого и цветного здесь всегда соблюдается. Ну, по-разному. У нас все-таки более оптимистично, я считаю, потому что, наверное, тоже от ландшафта зависит. И здесь и цветение есть, и небо, и белый фон определенный. Особенно это видно на больших каких-то вещах, которые мы сейчас еще посмотрим на слайдах тоже. Вот это о
разницы, о характере орнамента в разных культурах. Есть очень интересные вышитые произведения, изделия, допустим, халаты, рубахи северных народов. Вот это, господи, ханты, допустим, народность ханты тоже великолепная. У них, по-моему, холст вообще ткался из крапивы даже, ну, в древности, потом из конопли, так же, как у нас. И у них тоже очень интересно покрытые сплошь орнаментом такие великолепные изделия, которые хранятся также в музеях нашей страны. Вот это о вышивании. Ну, немного я еще покажу вам вещей, которые можно назвать головными уборами, а можно сказать, что это уже остатки того, что было. Вот самый древний, наверное, предмет моей коллекции, он так и не стал частью коллекции музея, его как-то решили не брать. Это из Самарской Луки я привез вот такой остаток женского головного убора хушпу. Для меня это памятник, во-первых, тому изделию, тому хушпу, который когда-то был реальным. Это не заготовка, это то, что от него осталось. Мы видим здесь цвет материала, мы видим, как выполнялась эта вещь конструктивно, то есть очень хорошо видны и направление лент, из которых сшивалась шапочка сама, основа кожаная, такая вот сыромятная кожа, как они соединялись с лентами, и как на все это накладывался декор из бисера, такого стеклянного и даже свинцового бисера, и как пришивались другие какие-то элементы декора, украшения. Да, вплоть до того, что внизу, вот на этом поле из белого холста, мы даже можем сосчитать, сколько здесь было бисеринок нашито, поскольку бисеры пришивались в прикреп, и вот эти петельки для крепления бисерных нитей здесь сохранились еще. Просто можно посчитать и даже их, наверное, реставрировать. Ну, вот здесь было великолепное поле, покрытое бисерным узором. Ну, мы уже можем представить, как это все выглядело, поскольку есть все-таки сохранившиеся экземпляры. В том же Самарском краеведческом музее я видел подобные вещи. А так это в селах тоже сохранились, но уже более поздние хушпу. Такого вот архаичного вида мне не удавалось видеть в экспедициях. Это хушпу самый, наверное, массовый, его можно видеть на большом пространстве, который мы называем закамье или закамские чуваши. Вот они примерно такие шлемовидные формы хушпу носили. Это небольшая шапочка, связанная также из полос шерстяных, из тесьмы такой вот, примерно сантиметр полтора каждая тесьма. Сверху пришивается такое колечко, оно именно ставится как бы сверху. Это колечко как бы сверху в отверстие должен войти спичечный коробок, так говорят мастерицы. Обязательно такой размер должен существовать. Ну, на самом деле размеры бывают больше, меньше чуть-чуть, но форма вот такая. Эту вещь я показывал скульптору Нагорнову когда-то, когда он пришел ко мне на консультацию и просил, значит, совета, во что мне одеть памятник матери. Вот в 1994 году это было. Ему нужно было найти образ такой настоящей чувашской матери, и я предложил ему сделать все-таки женскую одежду не местных вот чувашей, не из республики даже, а закамских. Ну, поскольку по легенде именно в Закамье сохранились остатки той древней чувашской культуры, булгарской, древнебулгарской еще. Вот, поэтому, Нагорнов послушался, сделал, конечно, там в пластике его костюмы есть немножко
наверное, на мой взгляд, там есть недостатки, и он там слишком массивно сделал спину, она, кажется, так немножко сутулится там даже. Но шапочка тухья, то есть шапочка хушпу, именно вот это взято в основу его композиции. Ладно, хорошо. И напоследок из вещей я покажу вам вот великолепный этот поясок, не поясок, полоску, да, извините. Это уже подготовленная для нашивания на тухью полоска бисерного узора. Это очень редкая вещь, я ее единственный раз встретил в экспедиции, очень редкая вещь. Вот она пришивается так на шапочку из холста. Девичья шапочка, она делается из полос холста, просто там складывается все, и не очень жестко все это. Девичья шапочка должна мягко облегать голову, обязательно мягко, она не должна торчать на голове. И вот вокруг головы идут вот эти знаки солнца. Вот. Даже вчера в одном из фильмов мы смотрели, там, повторяли мои слова, вот в этой книге я их написал, там, да, это знаки солнца, как бы идут по периметру головы. Женщина и девушка, в данном случае девичий головной убор, она как бы носила на голове вот этот мир со светилами, которые вращаются в течение дня, может быть, в течение года, в течение жизни. Вот такая символика. Вот. Вся символика и костюма, и орнаментальных композиций связана с миропониманием, с космосом. Вот эти взгляды старался продвинуть наш уважаемый Алексей Александрович Трофимов. Это, мне кажется, правильно. Конечно, фантазировать здесь не очень нужно, но все-таки древние чуваши, так же, как и многие другие народы, я не отделяю вот понимание, миропонимание чуваши от других народов. Это и соседние народы, это и народы Океании какой-нибудь, Африки, Азии. У всех такое было миропонимание. Все жили под солнцем, все смотрели на небо, все около воды, все питались от земли. Поэтому все вот этот божественный мир поэтизировали, старались жить, поклоняясь ему, старались поклоняться своим старикам и ушедшим уже старикам. Вот эта связь миров, покойников и живых людей, это тоже очень важный момент, который, наверное, в каждой орнаментальной композиции прослеживается. Обязательно должна быть такая связь. Это обычно передается через два образа. Это образ дерева жизни и образ квадратного или ромбовидного мира с четырьмя сторонами света. Ну, давайте мы сейчас с вами посмотрим на экране какие-то вот кадры, где я продолжу рассказ об этих представлениях Чувашии. Можно начнем мы тогда презентацию? Да, хорошо, спасибо. Давайте дальше. Ну, здесь вот небольшой текст, это уже полный костюм, как раз из экспонатов Российского этнографического музея собран. Фотография делалась для книги «Чувашский костюм», и, по-моему, она даже есть. Вот, головной убор, тухья девичья, очень интересный вот по конструкции. На верхушке, на вершине шапочки мы видим острие такое, торнашка называют ее, по-моему, да, чуваши. А на вершине вот этого острого элемента обычно пришивается знак солнца, бусинка, либо пуговичка, либо там даже у башкирских чувашей, вот в Белевее, допустим, да, очень характерный знак дерева жизни, отлитый из свинца. Вот буквально такая треугольная фигурка с палочками, ветками, вот, нашивалась на верхушку. Ну, здесь мы видим девичье шейное украшение. Обязательно шея должна быть закрыта. Вот, когда я вижу на костюмах самодеятельности или даже ансамблей разных открытые шеи или там просто на завязках, это не точно, неправильно. Хотя бы бусы должны быть. Либо все-таки вот
такое украшение небольшое, скромное, ну, с монетами и с раковинами каури. Это девичье украшение из низовых чувашей, из 3 изб Шамурша. Я его возил с собой по музеям, и поэтому это украшение на разных фотографиях встречается в книге. Вот здесь мэжихи, то есть мэжихи, мэя и теветь. Вот через плечо навешивается теветь. В основном здесь у низовых чувашей преобладали монеты. Ну, по тухе можно судить, что это комплекс из Буинского уезда, вот, на границе Чувашской республики и Татарстана. Можно дальше. Ну, это слова академика Рыбакова, я тут привожу. И вот часто цитировал Трофимов вот в своих трудах. Вот как раз и пытался вот продолжать работы Рыбакова вот, именно в своих сочинениях. Прошу дальше. Вот эта вещь из коллекции нашего художественного музея, вот это пример миропонимания чувашей. Вот в каждом орнаменте, в кусочке орнамента даже, ну, не то, что зашифровано, но вложено представление о том, что мир должен быть квадратным, вот, с 4 сторонами света. Вот они тут, эти стороны, очень четко даже обозначены крестиками. Должны быть границы этого мира, и должна быть связь мира с другими, нижним миром и верхним миром тоже. И обязательно вот должен быть центр. Ну, эта вещь немножко нестандартная, но все равно вот эта вот центральность орнамента здесь видна. Вот из зеленых полосок в середине здесь все-таки этот центр тоже очерчивается. Прошу дальше. Ну, аналогичные композиции мы видим и в других видах искусства. Это вот типичная чувашская резьба по дереву. Она ногтевая и контурная, не треугольная, выемчатая, как мы видим на сувенирных шкатулках. Вот такая вот. Обычными такими резцами выполнялось дерево жизни, вот, с 2 ветки, и в середине как раз, может быть, это сияние солнца идет, ну, как бы тоже мы видим некий образ дерева жизни цветущего здесь. Прошу дальше. Это вот одна из гравюр, о которых я говорил. Гравюра находится прямо в экспозиции художественного музея нашего. И здесь мы видим как раз боковые подвески яргач, который закрывает вот боковины женщины, и длинный хвост головного убора, хушпу, вот наподобие того, что я вам показывал. Гравюра, то есть гравюра тоже сделана на основе костюма, привезенного в Кунсткамеру из экспедиции времен Пугачевских восстаний 1768-69 годы. Прямо во время восстаний путешественники ездили, изучали Россию, собирали изделия разных и отправляли их на повозках в музей, в Академию наук Санкт-Петербург. Прошу дальше. Вот на основе того уже рисунка был выполнен вот этот большой лист. Здесь мы видим ту же самую женщину, но немножко в другом варианте рисунок сделан. Это иллюстрации к великолепной книге Палласа «Описание российского государства». Вот этот Паллас сам по себе был ученым немцем. Он и еще другой немецкий ученый, видимо, по приглашению приезжали на обследование России. Ну и оставили великолепные рисунки многих примечательных мест, явлений, и в том числе и чувашского костюма. Вот мы здесь видим костюм женский спереди и сзади, и девичий. Ну, он довольно условно сделан. Ну, что характерно, рубаха, которая запечатлена здесь, вот, особенно это видно на левой фигуре, да, она сохранилась.
сохранилась живьем, она лежит в Кунсткамере. Когда-то ее даже показывали в экспозиции, в витрине она была. Ну и сейчас тоже у меня вот тут будет дальше фотографии. Прошу дальше. Мы посмотрим. Еще дальше, да. Это изучение орнамента в XIX веке. Вот многие занялись тогда исследованием, зарисовкой узора. Мы здесь видим русский в основном узор, либо народов России, северных народов. А чувашский орнамент здесь в самом центре. Вот эти цветные фигурки. Это фрагмент вышивки женихового платка. Прошу. Это обложка одного из таких альбомов. Такими альбомами увлекались многие художники, известные причем, и туда включали образцы чувашских узоров. Прошу. Еще дальше. Так. Ну вот фотографии. Здесь мы видим уже детский костюм Цивильского уезда. Ну, это где-то прямо центральная часть Чувашской республики. Вот. Дети уже с таких ранних лет одевали свой специфический костюм уже. Тут можно понять, что это уже девичий костюм. То есть не невесты еще, но все-таки уже знаки, символы должны быть соответствовать уже полу своим по половым различиям. Вот. Это тоже один из артефактов древнейших халат XVIII века. Он нам достался случайно. Передали коллекцию вещей из Казанского музея. Отдали вот такие потрепанные, грязные вещи. Привезя их уже сюда, в Чебоксары, я раскрыл эту вещь, она была обшита какой-то зеленой тканью, шелковистой, атлас какой-то, видим, был. Раскрыл, и под этим верхним слоем неказистым вот обнаружился вот такой яркий, интересный декор, характерный для вещей XVIII столетия. К сожалению, здесь халат был обрезан по низу, он не такой длинный, но рукава вот во всю длину. На праздничных халатах эта традиция идет еще от Алтая, от Китая даже, да, первобытных времен еще праздничные халаты имели длинные рукава. Потом это перешло, кстати, на одежду булгар, а от булгар к русским боярам. Вот мы знаем с вами из сказок еще вот от этих историй, что бояре ходили спустя рукава. Имеется в виду, они не продевали руки в длинные рукава свои и вытаскивали руки из прорезей, расположенных на плечах, прямо наружу, а рукава просто перебрасывали на спину. Видимо, так ходили наши древние люди тоже. Ну вот образец такого халата мы видим у чувашей. Он сохранился. Подобное же есть у народов севера. У татар, я не знаю, по-моему, не сохранился. Наоборот, вот булгарской традиции перенеслись в наш костюм. Еще дальше. Ну, в Татарстане нам пришлось поработать, и, слава богу, я там хорошо был знаком с музейщиками, выносил прямо на берег Казанки, фотографировал музейных девушек в вот этих великолепных платьях. Мы здесь видим нашивки, тоже из шелковых ленточек, но они вот как раз имеют такой палевый цвет. Не оранжевый даже, не желтый, не розовый, палевый, сложный очень, выцветший, как бы золото такое. Прошу дальше. Это рубаха женская. Мы видим здесь разницу уже в декоре. Марпасадский район – это чуваши средненизовой культуры или промежуточные чуваши, говорят еще. Вот, вещь как раз принадлежала мужу Минеевой, Валентины Алексеевны. Он из Марпасадского района, село Верхняя Аказина. Вот, и оттуда 3 рубахи, по-моему, да, нам удалось приобрести в свое время. Великолепные образцы, конструктивно. Вот посмотрите, как подчеркивается силуэт, женский и девичий силуэт. Ну, в данном случае это женский костюм. Как подчеркивается он тем, что как расположены полоски холста вертикальные и как они обшиты
красной лентой. Ну, здесь уже лента из более современных материалов, уже не домотканные ленты, а ситцевые полоски. Вот. И нижняя часть платья тоже подчеркнута вот двумя плотными рядами вот красного цвета. А нагрудная часть выделена именно вышитыми розетками. Аналогичные по стилю розеточки, ну, овальные, находятся на плечах. Холдермач их называют. Прошу дальше. Так.